Всем привет, я Артем, остеопат, и хочу поговорить сегодня об аллергии, которая не только неприятная, но и очень серьезная проблема для вашего здоровья. Аллергия – это реакция иммунной системы на вещества, которые в обычной жизни не представляют для нас опасности. Это может быть пыльца, пыль, шерсть животных, молочные продукты и так далее. Симптомы аллергии могут быть совершенно различными, начиная от конъюнктивита, ринита и заканчивая анафилактическим шоком. Аллергическая реакция всегда возникает на повторный контакт с аллергеном, поэтому если ваш организм начал вырабатывать антитела к какому-либо продукту или веществу, об этом вы можете не узнать до появления самой аллергической реакции. Остеопатия эффективно решает проблему аллергии, работая со всем организмом в целом. Если вы страдаете от аллергии, записывайтесь на консультацию и на прием к остеопату, и он обязательно поможет вам.